Так, Соня, ты не смотришь. сюда, а ручка достаешь. Независимый. Давай, это бумага. Иванисов. Подожди. Есть? Есть, нет, иванисов. А давай, Юля, куда нет? Давай так. Мы будем долго. Народ будет. Давай, крутой. <связь> <связь> Алло, Иваниса, ОС. Добрый день, это вас беспокоит магазина «Метр квадратный». Хотим сообщить, что в сегодняшней лотерейке вы выиграли наш нас полотенцесушитель. Пожалуйста, будем рады вас видеть. Да, можете подходить к нам в понедельник, в любое для вас удобное время забрать. Пожалуйста, достанет. до свидания. До свидания.

а, добрый день, это вас беспокоит с магазина «Метр квадратный». Хотим сообщить, что в сегодняшней лотерейке вы у нас выиграли болгарку. Пожалуйста, у вас есть возможность сегодня подъехать ее забрать? Мы, ну, еще полчаса не успеть. Хорошо, в понедельник удобное для вас время, можете подъезжать забирать.

なんだかの騒動ま Алло, Акуса ВВ. Добрый день, это вас беспокоит магазин Метр Квадратный. Хотим сообщить, что в сегодняшней лотереи вы у нас выбрали перфоратор. Завтра мы выходные, в понедельник в удобное для вас время, можете подойти забрать. Все, спасибо, и вас тоже поздравляем. До свидания. Это лебедь это тоже Лебедь. Лебедь, ВНГ, есть? Простите, правильно? Сейчас проверяем. Ну, ты сейчас перейдь, Номер набрала правильно. Значит, Значит люди не сдали неправильный номер. Не номер. Мы И мы все равно Полищук. Алло, добрый день. Да, добрый день. Это Полищук. Да. А, добрый день. Это вас беспокоит с магазина метр квадратный. Хотим вам сообщить, что вы в сегодняшней лотереи выиграли у нас сертификат на 500 гривен. Пожалуйста, можете прийти в любое для вас удобное время в понедельник, забрать. Пожалуйста, до свидания. нас выиграли сертификат на 1000 гривен. Это значит, что вы можете в любое для вас удобное время в понедельник прийти и забрать его. Покупать товар. На тысячу гривен Вы без торта, вы же без

Мартынюк и С. Это я. Это вы? Вы нас два раза что-то покупали? Да. Тогда поздравляем <свен> вас! <свен>

Так, ну, подождите, не разбегитесь, я вам хочу сказать, э, уважаемые покупатели, э, мы скоро буквально на через недельку или там может быть через две э, вводим бонусные карты. Поэтому вас всех приглашаю, приходите, получайте бонусные карты, это будет дополнительная как бы, скидка, э, ну накопительная по типу как в кишине сделано. 3% на каждую покупку будет пара. Так что приглашаю всех. Мы объявление дадим. Ну, и когда заходят, просто спрашиваем. Я Мартынюк Игорь Степанович, врач стоматолог. Степанович. Живу в пятихатках. Да? да? Игорь Степанович, ну вы не первый раз в метре квадратном, и вы не первый раз выигрываете, да? Я первый раз выиграл. Ну, два года назад я переехал с Днепропетровска в Пятихатке по месту работы и здесь купил дом Пятихатка. И сюда же езжу, скупляюсь. Так сказать, ну, метр квадратный ближе, чем Днепропетровск, эпицентр. А Это что я... вы сегодня покупали? Сегодня мы покупали металл, гипсокартон, ой, лампочки. Ну, в общем, на два раза разбили. В общем, такое. И какой у вас приз? Ну, приз. Я получил вот этот, как его, электровентилятор и подарочный сертификат на сумму полторы тысячи ревен. Отличный подарок. Отлично. А вот цены метр квадратный, наверное, вы сравниваете с другими магазинами? Не, ну есть цены намного ниже, есть дороже, есть дешевле. То есть, ну, каждый же смотришь по своему же, как кошельку, так сказать. Ну, по крайней мере, чем ехать где-то в Днепропетровске или Кривой Рог то можно здесь купить ближе и далеко ехать не надо. А на, на, на одной то же самое практически выходит. Что вот. там даже по, по скидкам. Даже в IP-центре или же в Володе в виду. Ну, езжу сюда. Понятно. Так сказать. А вот за те полторы тысячи что планируете купить? ОСБ возьмем. Оно нам надо, то будем брать. Ясно. В понедельник приедем и возьмем. Хорошо. А. Что бы пожелали нашему магазину? Ох, могу пожелать вашему магазину, чтобы он, как говорят, процветал, рос, расширялся. Здесь очень хорошие продавцы, консультанты, которые не надо ждать, что кто-то подошел, они сами подходят, сами предлагают и даже сами могут посоветовать, что лучше купить. А вот, например, хочу одно, а то лучше, так что лучше вот то покупать, чем то есть расширение и процветание, так сказать. У нас нелегкий для нашей страны вот этот период, так сказать.